Эта интенсификация является сигналом того, что техника работает, а не того, что вы должны от нее отказаться. Третья стратегия заключается в развитии сети поддержки из людей, которые уже вас уважают. Когда вы окружены здоровыми отношениями, где взаимное уважение является нормой, легче поддерживать границы с людьми, которые не могут предложить такое качество взаимодействия. Четвертая стратегия – помнить, что ваше время и энергия являются ограниченными ресурсами. Каждый момент, который вы тратите на терпение плохого обращения, это момент, который вы не можете потратить на наслаждение здоровыми и удовлетворительными отношениями. И пятая стратегия – понимать, что обучение других тому, как с вами обращаться, является подарком как для вас, так и для них. Люди, которые учатся взаимодействовать с вами уважительно, развивают навыки, которые улучшают все их отношения. Я дам вам конкретные признаки того, что техника молчаливого уважения работает. Вы заметите, что люди начинают быть более осторожными в том, как с вами говорят, что они дважды думают, прежде чем отменить планы с вами, что они быстрее извиняются, когда совершают ошибки во взаимодействии. Также вы заметите, что определенные люди отдаляются от вашей жизни, и это признак того, что техника работает идеально. Люди, которые не могут или не хотят обращаться с вами уважительно, будут чувствовать ваше присутствие неудобным, потому что они больше не могут вести себя небрежно с вами, и вы заметите глубокие изменения в себе. Вы будете чувствовать себя более уверенной, более спокойной, более контролирующей свой собственный опыт. Вы больше не будете тратить энергию, пытаясь убедить других в своей ценности, потому что будете жить в соответствии с этой ценностью настолько последовательно, что она станет неоспоримой. Я хочу, чтобы вы рассматривали эту технику не как способ отдалиться от людей, а как способ повысить качество всех ваших отношений. Когда у вас есть четкие границы, и вы поддерживаете их последовательно, вы привлекаете в свою жизнь только тех людей, которые могут почтить эти границы. Также важно понимать, что эта техника требует практики и терпения. Поначалу она может казаться неестественной, особенно если вы привыкли объяснять, оправдывать или терпеть плохое поведение. Но со временем она становится вашим естественным способом навигации в отношениях. Оставляю вам конкретное упражнение на эту неделю. Определите ситуацию в вашей жизни, где кто-то постоянно пересекает одну из ваших границ. Это может быть что-то небольшое, как опоздание, или что-то более значительное, как неуважительное обращение с вами. Вместо того, чтобы снова объяснять, почему такое поведение неприемлемо, решите, какими будут естественные последствия в следующий раз, когда это произойдет. И когда это произойдет, немедленно реализуйте эти последствия без обсуждения, без объяснений, без драмы. Наблюдайте, как по-другому ощущается реагирование действием вместо слов. Заметьте, как меняется динамика, когда нечего обсуждать, когда последствие является просто естественным результатом поведения другого человека. Потому что вот истина, которую я хочу, чтобы вы запечатлели в своем сердце. Ваше присутствие, ваше время, ваша энергия – это ценные подарки, которые вы не обязаны дарить людям, которые их не ценят. Когда вы живете в соответствии с этой истиной, когда выражаете ее последовательно через действия вместо слов, вы автоматически становитесь тем, кто вызывает уважение. Я Мариан Рохас Эстапе, и прощаюсь с вами, напоминая, что вам не нужны слова для установления мощных границ. Вам нужна ясность относительно вашей ценности, последовательность в ваших действиях и мудрость знать, что ваше поведение учит других именно тому, как с вами обращаться. Используйте эту силу, живите ею ежедневно и становитесь той женщиной, которая вызывает молчаливое уважение везде, где бы она ни находилась. Вы преувеличиваете, это несправедливо, но когда мы так поступаем, и посылаем сигнал, осознаем мы это или нет, что наш комфорт важнее их боли, что быть правым важнее, чем быть связанным. И я не знаю, как вы, но я не хочу отношений, где люди просто пытаются быть правыми. Я хочу отношений, где люди пытаются быть настоящими. А настоящие отношения требуют ответственности. Дело не только в том, берут ли они на себя ответственность. Дело также в том, чувствуете ли вы себя достаточно безопасно, чтобы делать то же самое. Потому что эмоциональная безопасность – это дорога с двухсторонним движением.
Если вы находитесь в отношениях, где чувствуете, что не можете признать, когда совершили ошибку, где чувствуете, что признание чего-то будет использовано против вас, брошено вам в лицо позже или превращено в личную атаку, это не безопасность, это страх. Безопасные люди делают честность легкой. Они не превращают ваши ошибки в оружие. Они не ведут счет. Они оставляют пространство для роста, как их собственного, так и вашего. И позвольте мне сказать это. Если кто-то никогда не признает, что он не прав, никогда не говорит «извините», не прикрепляя оправдание, никогда не берет на себя ответственность за свое воздействие, это не эмоциональная безопасность, это контроль. И вы заслуживаете лучшего. Потому что в конце дня эмоциональная безопасность – это не о том, чтобы никогда не получать боль. Это о том, чтобы знать, что когда происходит разрыв, за ним последует восстановление. Это о том, чтобы знать, что вы можете быть честными, что вы можете говорить свою правду, и что люди в вашей жизни встретят вас со смирением, а не с враждебностью. И это основа каждых по-настоящему безопасных отношений. Эмоциональная безопасность – это не роскошь, это необходимость. Это разница между отношениями, которые поддерживают нас, и отношениями, которые причиняют нам вред. И правда в том, что мы не просто заслуживаем безопасных людей, мы нуждаемся в них. Нам нужны пространства, где мы можем говорить без страха, где мы можем быть полностью увиденными, не сжимаясь, где наша правда хранится с заботой, а не используется как оружие. Итак, если вы задаетесь вопросом, действительно ли кто-то эмоционально безопасен для вас, прислушайтесь к своему телу. Обратите внимание на то, как вы себя чувствуете рядом с ними. Чувствуете ли вы себя легче, или чувствуете, что постоянно готовитесь к удару? Чувствуете ли вы свободу быть собой, или чувствуете, что должны играть роль, приспосабливаться или извиняться просто за свое существование? И если вы понимаете, что кто-то в вашей жизни не чувствует себя безопасно, что их присутствие истощает больше, чем восстанавливает, знайте это. Вам позволено выбирать по-другому. Вам позволено устанавливать границы. Вам позволено искать отношения, где безопасность – это не просто надежда, а данность. Потому что правильные люди не заставляют вас зарабатывать безопасность. Они не заставляют вас доказывать, что вы достойны заботы. Они не удерживают вас маленькими, чтобы чувствовать себя комфортно. Они любят вас таким образом, который делает вас больше самими собой, а не меньше. Так что идите и найдите этих людей. Идите и будьте этими людьми. И прежде всего помните, вы никогда не слишком много для правильных сердец. Удачи и берегите себя.